Donc, si vous me voyez regarder en haut, c'est parce que nous sommes en train d'enregistrer avec la caméra qui est au-dessus. Видите, что мы смотрим куда-то в другое место, потому что мы записываем еще через камеру. Et la raison, c'est pour que nous ayons cette archive de la continuité de notre série d'enseignement. И это просто, чтобы у нас было как бы в архивах какая-то запись от этого учения, которое мы проходим. Et je voudrais que nous puissions prendre soin de revoir toutes ces vertus que nous allons partager à partir de cette série de prédications. И просто чтобы мы могли все вот эти качества христианские, эти убеждения наши, через которые мы проходим. Nous avons commencé avec ces convictions de la foi. Мы начали с веры. Conviction de la foi. Это наше убеждение веры. Et nous avons parlé les dimanches passés de l'amour avec le pardon ainsi que le partage. И в прошлое воскресенье мы говорили о любви, то, что касается как бы, нашего расположения делиться и прощать. Et aujourd'hui, j'aimerais parler de deux choses qui se ressemblent mais très importantes. И сегодня хочу поговорить о две другие темы, которые похожи, но они очень Et очень très важны. important dans la vie d'un chrétien parce que c'est cela même qui détermine que nous sommes des dieux et non pas juste des gens dans ce monde. И особенно потому, что это те качества, которые будут показывать то, что мы принадлежим Богу, а не этому миру. C'est très important, mes bien-aimés. Это очень важно, возлюбленные. Quelqu'un a dit que quand nous prêchons, nous n'amenons rien de nouveau. Кто-то сказал, что когда мы проповедуем, мы не приносим ничего нового. Mais la Bible nous demande de nous exhorter, de nous rappeler et de prendre soin des uns des autres en nous. Но Библия как бы толкает нас к тому, чтобы мы могли помогать, напоминать друг другу, направлять на правильный путь. Et que à ceux-là que Dieu a appelés pour enseigner, prêcher la parole, И те, которые Бог призвал проповедовать, учить Слову, il nous a demandé de le faire avec beaucoup d'amour. Он призвал нас сделать это с любовью. C'est pourquoi j'aimerais que nous puissions prendre ces moments, Из-за этого я хотела, чтобы мы взяли этот момент, que nous puissions vraiment mettre ensemble ce qu'on a dit la fois passée, чтобы мы могли взять то, о чем мы говорили в прошлый раз, et que nous puissions mettre cela en pratique dans nos vies, чтобы мы могли принести это в практику в нашей жизни. parce que ça ne sert à rien qu'on nous rappelle à chaque fois de ces vertus que le Seigneur nous a données dans sa parole. Чтобы мы могли видеть то, что Господь говорит нам через Свое Слово. Je voudrais aujourd'hui parler de l'humilité ainsi que la patience. Сегодня я хотела бы говорить о смирении и о долготерпении. C'est très important aujourd'hui qu'on parle de cela. Это очень важно говорить об этом сегодня. Parce que dans cette vie actuelle, dans ce monde actuel, Потому что в нашем сегодняшнем мире les gens sont habitués à la vie qui est accélérée. люди привыкли к быстрой жизни. Nous avons des micro-ondes qui vous préparent ou bien qui vous chauffent les choses en secondes. У нас есть микроволновки, которые за секунду могут разогреть что-нибудь. Et c'est comme si cela nous amène à un point où nous voulons que tout dans nos vies passe vite, vite et surtout les gens n'ont plus de patience. И это то, что мы привыкли к всему, что было быстро, это заставляет нас терять это качество долготерпения. La Bible nous parle de la patience. Библия говорит нам о терпении. Et j'aimerais que vous sachiez que dans cette série, je me suis donné une tâche de me préparer chaque semaine, étudier la parole. И я взяла себе эту как бы задачу приготовить себя каждую неделю и смотреть в Слово, Afin que nous puissions regarder ensemble sur ces vertus dans nos vies, чтобы мы могли посмотреть на эти качества в нашей жизни. du point de vue de ce que la Bible nous enseigne. И то, что Библия об этом учит. Et c'est la parole de Dieu que nous avons besoin. И это Слово Божье, которое нам нужно. Nous avons vu que l'amour étant la base de toute action, qui doit être la base de toute action de Dieu, Потому что Библия учит то, что любовь должна быть фундаментом всего того, что мы делаем. et que Dieu lui-même est amour. И то, что Бог сам является любовью. Et que dans chaque action comme chrétien, nous devons aussi voir l'amour. И то, что во всяком нашем действии, как верующие, мы должны проявлять любовь. Nous devons nous donner cette tâche-là de toujours briller du côté de l'amour. У нас есть эта задача, чтобы все, что мы делали это со стороны любви. Parce que sans cela, Потому что без этого nous risquons de nous emporter dans les sentiments qui ne sont pas du tout la volonté du Seigneur. мы рискуем действовать через каких-то чувства или мотивации, которые совсем не со стороны воли Божьей. Nous allons lire dans Psaume chapitre 25, verset 3 pour commencer. Хотя бы, что мы прочитали Псалом
24, 25, 3 глава, чтобы начать. Tous ceux qui espèrent en toi ne seront point confondus. Ceux-là seront confondus qui sont infidèles sans cause. Это Псалом 24, 3 стих, где написано: «Да не постыдятся и все надеющиеся на тебя, да постыдятся беззаконующие в туне». La patience ici dont on nous parle, c'est qui attend de la part du Seigneur. То есть долготерпение, когда мы говорим ожидание чего-то от Бога, Nous voyons que beaucoup ne sont pas disciplinés dans ce qui concerne l'attente de quelque chose. знаем то, что многие, они не дисциплинированы в том, что касается ожидания чего-то. Je vais essayer un peu de définir la patience. Чтобы дать определение долготерпения. Bien sûr que j'ai une définition que j'aime beaucoup pour moi-même, je la comprends de cette façon-là. И есть определение, которое как бы я приняла для себя, которое мне очень нравится. C'est quand tu penses que c'est la patience. Это когда мы думаем, что такое долготерпение. Nous lisons dans le dictionnaire, il s'était dit que c'est une qualité de quelqu'un И если посмотрим в словаре, это говорит, что это качество человека, qui attend calmement, dans le calme. кто может спокойно ждать. Et cette personne peut endurer même des souffrances et des difficultés au moment où il attend. И этот человек может пережить или как бы пройти через какие-то, может быть, трудности во время его ожидания. Mais une chose très importante, c'est qu'il va attendre dans le calme. Но очень интересно, что написано, что он сможет спокойно ждать. Il ne va pas forcer le temps. Он не будет стараться как-то, может быть, заставить время как-то быстрее идти. Il ne va pas s'inquiéter ou se plaindre dans tous les sens. Не будет жаловаться или роптать в это время. Et moi, j'aime dire que la patience, c'est la longueur du temps. И долготерпение это как бы промежуток времени. Moi, j'aime dire que la patience, c'est la longueur du temps. Мне нравится смотреть это с этой точки зрения. Je dis souvent cela. Я очень часто это говорю. Parce que c'est le moment où tu attends jusqu'à l'accomplissement. Потому что это промежуток времени от того, когда ты начинаешь чего-то ждать, до воплощения этого. Mais cette parole que nous venons de lire nous dit que ceux qui attendent de la part du Seigneur ne seront jamais confondus. А в том стихе, где мы читаем, написано, что на тебя уповаю, да и не постыжусь. C'est très important, bien aimé, que nous puissions élever à nous cette bénédiction du Seigneur qu'on appelle la patience. И, возлюбленные, это очень важно, чтобы мы могли дисциплинировать себя, и вот это качество долготерпения. Et dans Psaume chapitre 37, verset 7, la Bible dit ceci. И также в 36-м псалме On nous dit que garde le silence devant l'Éternel et espère en lui. Ne t'irrite pas contre celui qui réussit dans ses voies, contre l'homme qui vient à bout de ses mauvais désirs. в Псалом 36, 7 стих написано: «Покорись Господу и надейся на Него, не ревнуй успевающим в пути своем, человеку лукавственному». C'est vrai que Dieu nous a donné une vie qui est remplie de ses bénédictions, de sa présence. Это правда, что Господь дает нам жизнь, у нас есть это благословение иметь Его присутствие. Il y a beaucoup qui est dans notre vie que nous pouvons utiliser pour louer sa grandeur, louer son amour. Есть много того в нашей жизни, что можем использовать, чтобы отдать Ему славу, чтобы почитать Его. Ben, nous n'oublions pas non plus qu'il y a des choses dans notre vie qui nous amènent parfois à pleurer, à voir comment la vie est dure. Но также есть моменты в нашей жизни, которые заставляют нас помнить то, что жизнь нелегка, моменты, когда мы плачем. Quand nous attendons que le Seigneur agisse dans notre faveur, dans un besoin ou bien dans quelque chose que nous demandons à lui. И когда мы ожидаем, чтобы Бог подействовал, чтобы Он, может быть, ответил на какую-то нужду, Ce n'est pas toujours le moment où nous pouvons nous contenir pour dire Seigneur, j'attends. Il y a la tentation parfois. это не легкое время, иногда бывает какие-то искушения. Et certains diraient, je ne peux plus attendre, je vais agir. И некоторые могут сказать, что нет, я больше не буду ждать Господа, буду сам что-то делать. Mais la Bible me dit, Но Библия мне говорит, espère et attends de l'Éternel.
что покорись Господу, надейся на Него. C'est très important parce que c'est lui qui a la réponse. Это очень важно, потому что Он является ответом. La patience peut être amère, mais son fruit est toujours doux. То есть долготерпение это как Может быть горький, а его плод всегда сладкий. La patience peut être amère, mais son fruit est toujours doux. То есть долготерпение может быть горьким, но плод того, что мы ждаем, всегда будет сладким. Si vous vous mettez dans la position, je vais prendre un exemple. Я возьму пример. Si Élie, en voulant quitter Élisée, et qu'Élisée n'avait pas de patience et de persévérance pour le suivre partout où il allait. Если бы у Elijah, Илия et Élisée, и Елисея не было бы долготерпения, и он бы не следовал за ним, куда бы он ни шел. il l'a suivi. Il a eu patience de le voir jusqu'à ce qu'il était enlevé. Et c'est en ce moment qu'il a reçu l'onction du Seigneur. Но у него было долготерпение, он пребывал с ним, следовал с ним до того момента, когда Бог вознес его и передал ему это благословение и помазание. Un autre exemple très éloquent, c'est celui de Joseph qui était vendu en Égypte. И еще один пример, это Иосифа, которого продали в Египет. Vous vous souvenez combien de fois et quelle situation il a dû endurer dans la patience et dans la parole de Dieu. Помните, сколько раз ему приходилось в долготерпении ожидать, проходить какие-то трудные моменты в его жизни. Vous vous souvenez combien de fois il a pu attendre jusqu'à ce qu'un jour il devienne celui qui devait conduire dans toute l'Égypte. И сколько ему пришлось пройти в долготерпении до того момента, когда он смог стать как бы премьер-министром Египта. Et il y a de ceux-là parmi nous qui posent des questions à Dieu. Jusqu'à quand, Seigneur? Combien de temps je vais encore attendre? И есть многие среди нас, которые, может быть, в какие-то моменты нашей жизни мы спрашиваем: ну, Господь, сколько еще мне надо ждать? La réponse est simple, mon bien-aimé, ma bien-aimée. Но, возлюбленный, ответ очень прост. Attends aussi longtemps que cela demandera. Надо ждать столько, сколько как бы Бог нас просит. Attends jusqu'à ce que tu vois ta bénédiction apparaître. Ожидайте до того момента, когда видите то, что ваше благословение, то, что вы ожидали, вы увидите. И во все это время доверяйтесь Богу. Dans Ésaïe chapitre 30, verset 18, il est écrit. В книге Исаия, 30 главе, 18 стихе написано. Cependant, l'Éternel désire vous faire grâce. Il s'élèvera pour vous faire miséricorde. Car l'Éternel est un Dieu juste. Heureux tous ceux qui espèrent en lui. Это книга пророка Исаия, 30 глава, 18 стих написано. И потому Господь медлит, чтобы помиловать вас, и потому еще удерживается, чтобы жалиться над вами, ибо Господь есть Бог правды. Блаженны все, уповающие на Него. Il y a un élément très important que nous devons prendre dans la patience, c'est l'espérance en Dieu. Есть очень важный момент, который мы должны принять в нашем долготерпении и уповании на Бога. Et très important de savoir que notre Dieu est juste quand nous attendons. И очень важно помнить то, что в нашем ожидании Бог всегда является Бог правды. Et qu'il va s'élever le dernier et c'est lui qui a la réponse et la récompense. Потому что Он является ответом на наши просьбы, на то, что мы ожидаем. Il s'élèvera le dernier. Он встанет последним. Et c'est lui qui va donner la récompense et la réponse. Это тот, кто даст нам и ответ, и награду. Nous allons lire encore dans toujours Ésaïe chapitre 49 verset 27. Оставаясь в этой книге, если мы перейдем на 49 главу, 23 стих. Nous voyons ce qu'Ésaïe dit ici. Des rois seront des nourriciers et leurs princesses les nourrissent. Ils se prosterneront devant toi, la face contre terre, et ils lécheront le poussière de tes pieds. Et tu sauras que je suis l'Éternel, et que ceux qui espèrent en moi ne seront point confus. То есть в книге пророка Исаия, 49 глава, 23 стих написано: «И будут цари питателями твоими, и царицы их кормилицами твоими. Лицом до земли будут кланяться тебе, и лизать прах ног твоих, и узнаешь, что я Господь, что надеешься на меня, не постыдиться».
Si tu vas rester fidèle même pendant les temps d'adversité, Если мы остаемся верными, даже проходя через какие-то трудные моменты, patient jusqu'à la fin, остаемся долготерпивыми до конца, et patient dans tout ce qu'il y a comme souffrance et obstacles, несмотря на всякие трудности, страдания, может быть, препятствия, через которые au мы moment où проходим, il semble que même nos ennemis sont en train de prendre de l'allure, в моменты, когда кажется, что наши враги уже побеждают, Dieu dit que même si les rois et leurs princes, ils viendront ceux qui vont te nourrir, ils lécheront les poussières de tes pieds. написано, что будут и цари питателями твоими, и будут лизать прах ног твоих. J'aimerais que vous compreniez cette Я хочу, expression. чтобы вы понимали вот это, то, что... Si les princes, les nourrices, les princesses, le roi peuvent aller à ce point-là à tes pieds, cela veut dire que le Dieu Tout-Puissant amènera tes ennemis à voir sa gloire dans ta vie. Если здесь говорится, что цари и царицы как бы спустятся и будут как бы преклоняться перед тобой, это говорит о том, что Бог Всемогущий заставит твоих врагов видеть свою славу в твоей Tu жизни. dois rester calme dans la patience à l'attente du Seigneur. Нам надо оставаться спокойными, долготерпивыми, когда мы уповаем, ожидаем что-то от Apprenons Бога. à attendre de la part du Seigneur et non de quelqu'un d'autre. Уметь ожидать что-то от Бога, а не от кого-то другого. Et que Dieu a son temps le meilleur. И то, что когда Бог сделал что-то в свое время, это самое лучшее. Et que ce temps-là a toujours été en son temps. И то, что у Бога все всегда в свое время. Pas comme nous voulons. Может быть, не так, как мы хотим. Peut-être que ça semble être trop long. Может быть, нам кажется, что это слишком долго Ou bien времени c'est compliqué, занимает. comme nous aimons ces mots-là. C'est très compliqué. Или, может быть, нам кажется, что это слишком сложно. Mais Dieu est celui qui amène la réponse. Но Бог – это тот, кто дает нам ответ. Et ceux qui espèrent et attendent de sa part ne seront jamais confus. И те, которые уповают на Него, никогда не постыдятся. Bien-aimés, combien nous pouvons attendre? Возлюбленные, сколько мы готовы ждать? Nous devons attendre jusqu'à ce que nous verrons la réponse de la part du Seigneur. Мы должны ждать до момента, когда мы получим этот ответ от La Господа. patience est la longueur de ce temps-là que nous allons attendre. Потому что долготерпение – это промежуток времени, которого мы ждем. Et notre Dieu nous a promis que nous ne serons jamais confus. И наш Бог обещал то, что уповаешь на Него, никогда не Et постыдятся. cette patience est une vertu de tout chrétien. И вот это долготерпение, это должно быть качество всех Et верующих. ce n'est pas par hasard que c'est repris dans Galates comme le fruit de l'esprit. И это не случайно то, что в Галатам мы видим это как плод Духа Святого. La patience peut te sauver beaucoup d'ennuis. Потому что долготерпение сможет спасти тебя от многого всего. Et je peux penser à cette jeune fille, à ce jeune garçon qui n'a pas la patience d'attendre le temps de Dieu, par exemple. Может подумайте, может быть, молодой человек, молодой девушки, которые не нашли на себя долготерпение ждать Божьего Il veut aller времени. en avance parce que tout le monde veut aller en avance. Они хотят идти вперед, потому что, вот все так делают. Et arrive à commettre des bêtises dans la vie avant le temps que Dieu lui a donné. И из-за этого совершают какие-то глупости в своей жизни, потому что не дождались времени Божьего. Et vont vivre toute la vie avec des conséquences de cet manque de patience à attendre le temps de Dieu. Будут жить всю свою оставшую жизнь с это, With the consequences. с последствиями того, что они не имели этого долготерпения ждать Божьего времени. J'aime bien un adage allemand qui dit Мне нравится то, что один как бы немецкая пословица. ils disent que la hâte est du diable. La hâte est du diable. Hâte, c'est pas спешка. То, что как поспешка от дьявола. Amen. Tout ce qui se fait à la hâte avant le temps, c'est du diable. То есть все, что делается поспешно, как бы не свое время, это от дьявола. C'est seulement Dieu qui fait tout en son temps. Но у Бога все всегда в свое время. En ce qui concerne la patience, je voudrais clôturer avec le verset qui est dans Luc chapitre 21, verset 19. И то, что касается долготерпения, я хотела бы заключить с стихом из книга Лука, 21 глава, 19 Là, стих. nous lisons, c'est bien écrit que par votre patience, vous sauverez vos âmes. Написано здесь то, что книгу, 19 стих,
терпением вашим спасайте души ваши. Amen. Par votre patience, sauvez vos âmes. Написано, терпением вашим спасайте души ваши. Bien-aimés, nous devons apprendre à attendre de la part du Seigneur. Возлюбленные, мы должны научиться ожидать Notre Божьего времени. Seigneur n'a pas oublié qui que ce soit de ses Потому enfants. что Господь никогда не забывает, кто является его детьми. Dans mon pays, il y a une phrase que j'aime, que les gens répètent souvent, c'est que le panier sur-qu'il encore. И в моей стране есть такая фраза, которая мне очень нравится. Le panier sur-qu'il encore. Корзина и проходит. Quand les disciples passaient avec le panier de pain et de poisson, Когда ученики разносили эти корзины с хлебом, с рыбой, je ne vois pas là où on a écrit qu'il y avait 3 qui sont restés sans pain, sans poisson. не было написано, что вот они остались без хлеба, без рыбы. Par contre, on a encore ramassé 12 paniers qui étaient remplis encore de Но la nourriture. наоборот, они, когда все уже наелись, но они собрали еще 12 корзин. Bien-aimés, chez notre Papa, le Dieu Tout-Puissant, il n'y a pas des enfants oubliés. Возлюбленные, у нашего Господа нету забытых детей, которые Он проходит стороной. Nous devons tous demeurer dans la patience attendant le temps de Dieu. Мы должны быть долготерпимыми и ожидать от Бога Его ответ. La deuxième vertu que je voudrais toucher aujourd'hui, c'est l'humilité. И второе качество, которое я хотела бы говорить сегодня, это смирение. Très important dans la vie d'un chrétien. Это очень важно в христианской жизни. Mon pasteur me disait toujours, Emmanuel, il y a 2 choses que tu dois toujours avoir dans ta vie comme chrétien. Мой пастор всегда мне говорил, Эммануил, есть 2 вещи, которые ты должен иметь как верующий. Ils sont comme la loi d'un chrétien, c'est l'amour et l'humilité. Это как законы христианские, это любовь и смирение. Pourquoi l'humilité? Почему же смирение? Parce que la Bible nous enseigne l'humilité d'un côté tout à fait spécial. Потому что Библия нас учит то, что смирение как бы имеет как бы немного такой специальный грань. Vous pouvez vérifier dans les dictionnaires comment on définit l'humilité dans le monde. Можете посмотреть в словаре, как этот мир определяет это слово смирение. Cela est beaucoup plus rapproché à la modestie. Это больше похоже на скромность. Et quand la Bible nous parle de l'humilité, Но когда Библия говорит о смирении, c'est comme si nous devons nous humilier pour avoir la grâce du Seigneur. это больше похоже на то, что мы как бы должны себя, может быть, как даже унизить, типа, чтобы получить благословение от Бога. Le monde ne va jamais vous dire de vous humilier. Мир никогда не скажет вот себя унизь. Parce que le monde va te dire toi, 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 toi. Потому что мир всегда говорит, вот ты. Il y a le moi là qui est maintenant élevé dans beaucoup de phrases, dans beaucoup de choses que le monde nous propose. Есть это то, что этот мир всегда хочет, как бы, чтобы ты мог себя как-то превозвысить или прославить. Mais voilà comment j'ai pu essayer un peu de voir ces différentes définitions de l'humilité. И вот как есть много разницы между этими определениями смирения. Et c'est très important que ça dit que c'est un sentiment ou bien état d'esprit И как бы определение говорит, что это чувство или состояние души, où la personne a conscience de ses insuffisances, когда человек осознает как бы свои какие-то недостатки de ses faiblesses, или свои слабости, ou bien de partir, ou bien de se rabaisser. как бы можешь себя как бы унизить. Quand vous prenez cette définition Если мы возьмем это et определение vous la mettez dans l'enseignement de l'humilité dans la parole de Dieu, и посмотрим на то, что Слово Божие учит о смирении, que ce soit dans les versets tout comme dans le personnage que nous voyons dans la Bible, когда мы видим это в стихах или в персонаже, который у нас есть в Библии, je vais prendre notre Seigneur Jésus-Christ lui-même. если мы возьмем самого Иисуса Христа, Alors je pense que la première partie de cet entendement d'un sentiment de quelqu'un dans ses faiblesses ne lui appartient pas. я думаю, что это определение нельзя принять к нему, потому что у него не было слабости или каких-то своих недостатков. Je vais expliquer cela. Я сейчас это объясню. La Bible me dit clairement qu'il a pleuré, il avait des sentiments aussi. Et la Bible me dit qu'il n'a point péché. Потому что Библия показывает, что да, у него были чувства, он тоже плакал, но он не согрешал. Voilà la différence entre la définition de l'humilité selon l'enseignement de la Bible
И вот в чем разница определения слова смирение, когда это учит Библия. L'enseignement de la Bible nous présente l'humilité comme une position volontaire malgré ses mérites, ses moyens forts. La personne accepte de se rabaisser. Потому что Библия учит то, что смирение это состояние человека, который добровольно решает, как бы несмотря на свои заслуги или какие-то качества, себя как бы унизить. Nous ne pensons pas à nos faiblesses pour être humbles, selon l'enseignement biblique. Смотря на библейское учение, не надо думать о своих каких-то недостатках, чтобы быть смиренным. Donc, nous ne basons pas l'humilité sur le fait que nous sommes faibles dans quelque chose, nous devons être modestes. Потому Non, c'est pas dans ce наше sens-là. определение смирения не зависит от наших каких-то недостатков или слабостей. Нам не надо на этом зацикливаться. L'enseignement biblique en ce qui concerne l'humilité est dans Philippiens chapitre 2, versets 5 à 8. Библейское учение о том, что касается смирения, можем увидеть в послании Филиппийцам, 2 глава, 5-8 стих. Et j'aimerais que vous puissiez voir, et nous allons lire ensemble, et nous allons captiver c'est quoi l'enseignement de l'humilité dans la Bible. Я хочу, чтобы мы прочитали это вместе и видели, что здесь Библия учит о смирении. Et le verset 5 nous dit, ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. В 5 стихе написано, ибо в вас должны быть те же чувствования, какие и во Христе Иисусе. Nous sommes appelés à avoir ces mêmes sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Мы призваны иметь те же чувствования, что Иисус Христос. Alors, en quoi cela se résumait? То есть, в чем же можно это как бы резюмировать? Lesquels existant en forme de Dieu n'a point regardé comme une proie à arracher d'être égal avec Dieu. В 6 стихе написано, Он, будучи образом Божьим, не почитал хищением быть равным Богу. Bien-aimé, ce n'est pas seulement les faiblesses comme nous enseignent les dictionnaires. Возлюбленные, это речь идет не о наших каких-то слабости, как учит словарь. Par contre, c'est une qualité de vertu supérieure. Но наоборот, это речь идет о каких-то качествах, которые, может быть, превышают другие. C'est supérieur parce que Jésus n'était pas dans la faiblesse quand il a décidé de descendre de la position divine en tant que Dieu au ciel pour venir sur la terre. Потому что Иисус не имел каких-то недостатков или слабостей, когда Он решил сойти с небес и смириться и жить как бы как человек на этой земле. D'après l'homme, cela, ce n'est pas acceptable. Для человека это не понять. Comment Dieu peut devenir homme? Как же Бог смог стать человеком? La Bible dit, il ne s'est pas regardé comme Dieu, il a décidé de descendre plus bas. Но Библия говорит, что Он взял это решение сойти к нам на землю. Au verset 7, on dit, mais c'est dépouiller lui-même en prenant une forme de serviteur, en devenant semblable aux hommes et ayant paru comme un simple homme. И в 7 стихе написано, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человеком и по виду став как человек. Voilà comment commence la définition de l'humilité, mes bien-aimés. Вот в чем заключается определение смирения. Cela va du point le plus fort, d'un niveau le plus élevé. Это тот, кто был на самом как бы великом посте или позиции. Et c'est de là que la personne s'humilie, se rabaisse pour devenir homme simple comme toi et И moi. он смирился, как бы унизил себя, чтобы стать человеком, как ты Alors и я. je me pose une question. Я задаюсь вопросом, Est-ce que nous sommes humbles? являемся ли мы смиренными? Cela veut dire tout simplement d'autres mots. Est-ce que nous nous sommes rabaissés en laissant nos qualités, nos mérites et tout ce que nous avons comme position haute pour venir en bas, toucher ceux qui sont en bas? То есть готовы ли мы оставить какие-то наши, может быть, великие позиции или заслуги, как бы унизить себя и дотронуться тех, кто, как бы, мы считаем как бы ниже или на низшем позиции? Est-ce que nous nous promenons partout avec nos titres, avec nos appels, avec nos positions, avec tout ce que nous avons partout? Или ходим мы везде и как бы показываем наши заслуги, наши титулы, может быть, какие-то хорошие качества? Ça, c'est un Dieu vivant qui est né dans le lieu le plus sale possible pour un bébé. Когда сам Бог решил родиться как бы в таком грязном месте, которое не подходило даже ребенку. Le verset 8 continue en disant, И в 8 стихе продолжается. s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort,
même jusqu'à la mort de la croix. Смирил себя, быв послушным даже до смерти и смерти крестной. Bien-aimé, il y a une position où on meurt ou bien on meurt sur la croix. Возлюбленный, C'est une position. Il est non seulement mort, mais mort sur la croix. Cela veut dire que c'est plus que juste la mort. это стих показывает, что он был смиренным, послушным не просто до смерти, но смерти на кресте. Parce que quand on est mort sur la croix, on est vraiment maudit. Потому что смерть на кресте это вид смерти, который как бы унизительный. Maudit, ça veut dire tout simplement, vous êtes maudit, proclète. Et que nous comprenions cette position-là de quelqu'un qui est le Dieu créateur pour aller à la position d'un pécheur maudit. Чтобы мы могли понять, это то, что сам Бог, который смирился и шел до позиции, где он жил как проклятый человек. Et voilà pourquoi la Bible dit que quand vous vous humiliez dans ce monde de cette façon-là, Потом Библия нас учит, что когда мы смиряем себя так же, Dieu va nous élever. то Бог возвысит нас. Je vais répéter encore. Dieu nous élèvera. Еще раз повторю, то Бог возвысит нас. Quand Dieu élève, personne ne rabaisse. Потому что когда Бог возвышает кого-то, никто уже не сможет его унизить. Quand Dieu élève, tu ne dépends de personne. Потому что когда Бог возвышает, ты не зависишь от никакого человека. Cela ne dépend pas de ce que tu as ou que tu n'as pas. Это не зависит от того, что у тебя есть или чего нету. Tout simplement parce que Dieu t'a élevé. Просто потому что Бог возвысит себя. Et nous savons que Jésus И мы знаем, что Иисус, a été si élevé Бог его возвысил que настолько, devant lui, tout genou fléchit. что перед ним каждое колено Au ciel, sur la terre, en dessous de la terre, partout. на земле, на небесах, везде. Et que toute langue confesse qu'il est le Seigneur des Seigneurs, le Roi des Rois, le Dieu de Dieu. И то, что все будут сказать, что Он есть Царь царей и Бог богов. L'humilité est une vertu que nous devons avoir chacun dans nos Потому vies. что смирение – это то качество, которое каждый из нас должен иметь. Quand tu commences à comprendre que là où tu es le plus fort, le plus intelligent, le plus beau, tu dois rabaisser tout ça et te voir un homme, une femme qui vaut rien devant le Seigneur, au service des autres. Там, где у нас есть что-то, чем мы хотим хвалиться, может быть, какие-то качества или заслуги, мы должны смирять себя, приходить перед Богом всемогущим. Et c'est ainsi que la Bible dit, tu dois t'humilier sous la main puissante de Dieu et lui t'élèvera en son Потому temps. что, как написано в Библии, потому что мы должны смирять себя под рукой Божией, и Он в свое время возвысит себя. Bien aimé, quand nous lisons ces choses, Возлюбленные, когда мы читаем это, j'aimerais que nous retenions une chose. хочу, чтобы мы могли запомнить для себя. Ce n'est pas écrit pour nous de connaître dans nos têtes seulement. Это то, что все это написано не просто, чтобы мы могли это помнить или держать там в Mais нашей c'est écrit pour que голове, nous puissions le mettre dans nos cœurs но это было написано, чтобы это могло дойти до нашего сердца, et que nous soyons transformés, que nous и vivions selon чтобы cette commande. мы были измененными изнутри, когда мы живем по этому слову. Dans Matthieu, verset 23, verset 12, nous lisons, la Bible dit, quiconque s'élèvera sera abaissé, et quiconque s'abaissera sera élevé. В книге Евангелия от Матфея, 23 главе, 12 стихе написано: «Ибо кто возвышает себя, тот унижен будет, а кто унижает себя, тот возвысится». Dans 1 Pierre chapitre 5, verset 5 à 6, И первое послание Петра, 5 глава, 5-6 стих. de même, vous qui êtes jeunes, soyez soumis aux anciens, et tous dans vos rapports mutuels. Revêtez-vous d'humilité, car Dieu résiste aux orgueilleux, mais il fait grâce aux humbles. Это первое послание Петра, 5 глава, 5-6 стих написано. Также им... 5 стих написано: «Также и младшие, повинуйтесь пастырям, все же подчиняйтесь друг другу, облекитесь смиренным мудрием, потому что Бог гордым противится, а смиренным дает благодать». Le verset 8 dit, le verset 6 dit ceci: humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu et qu'il vous élève au temps convenable.
в 6 стихе написано: «Итак, смиритесь под крепкую руку Божию, да вознесет вас в свое время». C'est très important, bien-aimés. Это очень важно, Ceux qui возлюбленные. vont se rabaisser, Потому что те, кто будут смиряться, кто ceux будет qui vont унижать себя, embrasser la qualité d'humilité, те, которые будут держаться за это качество смирения, seront élevés par le Seigneur Dieu lui-même. будут возвысены самим Богом. Et nous lisons dans Jacques chapitre 4, 7 à 10 pour terminer. И чтобы заключить, если мы будем читать в Иакова, 4 глава, 7 à 10. 7 по 10 стих. Alléluia. Soumettez-vous donc à Dieu, résistez au diable et il fuira loin de vous. Итак, покоритесь Богу, противостаньте дьяволу и убежит от вас. Approchez-vous de Dieu et il s'approchera de vous. И 8 стих продолжает: приблизьтесь к Богу и приблизиться к вам. Nettoyez vos mains, pécheurs, purifiez vos hommes, purifiez vos cœurs, hommes irrésolus. Очистите руки, грешники, исправьте сердца двоедушные. Sentez votre misère, soyez dans le deuil et dans les larmes, que votre rise s'échange en deuil et votre joie en tristesse. Сокрушайтесь, плачьте и рыдайте. Смех ваш да обратится в плач и радость в печаль. Le verset 10, il dit, humiliez-vous devant le Seigneur et il vous élèvera. Смиритесь перед Господом и вознесет вас. Qu'est-ce que nous pouvons dire encore, bien-aimés? Что можем еще сказать, возлюбленные? L'humilité est la voie de tout un chrétien. То есть смирение — это должно быть путь каждого верующего. Et que cette humilité n'est pas une parure extérieure. И то, что это смирение не приходит откуда-то как бы извне. J'ai déjà entendu les gens dire, moi je suis toujours humble, je ne parle pas très vite, moi je parle lentement. И люди говорят: вот я такой смиренный, я медленно говорю, не громко. Non, ce n'est pas la parure extérieure. Смирение не проявляется в каких-то таких вещах. Nous avons un modèle de l'humilité. У нас есть идеальный пример смирения. C'est Jésus. Это Иисус. Et nous pouvons le voir dans tous les sens. И мы можем это видеть во всем, что Он делал. L'obéissance, В послушании. toujours avec ceux qui sont humbles. Это всегда касается тех, кто смиренным. Le service, Это как бы служение, когда человек служит другим. ça vient toujours avec l'humilité. Это всегда приходит со смирением. Parce que dans ce monde où nous vivons, Потому что в этом мире, где мы живем, il y a de ceux-là qui pensent qu'ils sont appelés à être servis et d'autres qui doivent servir. потому что есть те, которые думают, что вот они призваны, чтобы вот все вокруг них им служили. Et parfois, je suis parfois très touché quand je vois que les hommes de Dieu se font servir comme de rois parfois. И иногда это очень прям дотрагивает мое сердце, когда вижу, что типа люди Божьи вот хотят, чтобы все им служили как царю. Parfois, on se met même à genoux devant eux. И иногда люди даже на колени ходят перед ним. Que cela ne soit pas ainsi. И пусть это будет не так. Et que ce soit comme Jésus qui servait tout le monde comme un Но serviteur. чтобы мы были как Иисус, который служил Là où всем nous как pensons раб. que nous sommes les meilleurs, Чтобы мы не думали, что вот мы такие самые лучшие. là où nous pensons que nous sommes les meilleurs, Там, где мы, может быть, думаем, что вот мы лучше всех, que nous laissions la place à l'esprit de nous rabaisser un peu afin que nous comprenions qu'il faut que Dieu nous élève. чтобы мы дали возможность Дух Святому смирить, может быть, унизить нас, чтобы мы могли быть похожи на Него. Soyons patients Давайте будем долготерпивыми et soyons humbles. и смиренными. Et cela va montrer les qualités de Dieu dans notre И vie. это будет показывать, отражать качество Божье в нашей жизни. Que le Seigneur nous bénisse, nous allons prier. Да благословит нас Господь, мы сейчас будем молиться. Et si le Saint-Esprit t'a parlé И если Дух Святой поговорил к тебе et t'a montré quelque chose dans ta vie où tu dois t'humilier, и показал тебе, может быть, какая-то часть твоей жизни ты должен смириться, c'est le moment de le faire. это момент это сейчас сделать. Tu diras tout simplement pardon Seigneur Просто сказать: прости, Господь, et montre-moi les chemins de l'humilité. и покажи мне путь смирения. Et aide-moi à être И patient à помоги l'attente мне быть долготерпивым, et que je puisse avoir l'espérance rien qu'en toi. чтобы я могла уповать только на Тебя. Parce que ceux qui espèrent en toi ne sont jamais confus. Потому что те, кто уповают на Тебя, не постыдятся. Prions-les Seigneur. Давайте помолимся. Merci Seigneur, nous te disons Спасибо, merci pour Отец. cette Мы parole. благодарим Тебя за это слово. Laisse que le Saint-Esprit, le meilleur enseignant,
Пусть Дух Святой, который является самым лучшим puisse учителем, nous enseigner encore plus, Seigneur. мог научить нас еще. Dans notre méditation pendant la semaine, В течение этой недели, когда мы будем размышлять aide-nous à над этим comprendre словом, combien nous devons attendre devant toi помоги нам, Господь, понять, как мы должны ожидать перед Тобой. et combien nous devons être humbles dans nos actions, И dans tout ce как que nous мы faisons можем быть смиренными в наших действиях, во всем, что мы делаем, et dans les services que nous avons devant ce monde. и в служении нашем перед этим миром. Aide-nous, Seigneur, Помоги нам, Господь, à être des bons disciples быть хорошими учениками, et que nous puissions représenter le royaume du Christ Et чтобы- avec honneur. мы могли с честью, Господь, отражать Царство Небесное. C'est par les noms puissants Во de имя Jésus. Иисуса Христа Nous te disons merci мы благодарим Тебя, et nous bénissons ton и peuple. мы благословляем Твой народ. Amen. Аминь. Amen, amen.